тех, хто хоче, підпишіться на мій канал Костерів онлайн і на канал пані Паня Бюн 9 травня. Що вже Кремль хоче на 9 травня день перемоги, уже така фішка. Коштифіца, когда заявил он несколько месяцев назад, що все. він мусить приїхати в Москву на день перемоги, да. Давайте подивимося, цікаво. Ця дата буде е-е закінченням корейсько-російської війни. Ну, як-то треба так спросити. Ну, давайте правильні, якщо як можна правильно поставити питання. Чи буде, чи домовляться, наприклад, на 9 травня зупинка війни? Та не 9, в районі 9. Давайте, на, на травень місяць. Буде остановка війни в районі 9 травня. Ну, будуть по своїм путям. Вітер буде давити на це. Uh -huh. Честно, я не вижу. Там еще какие-то события у них идут. У них в, в России, да? Uh -huh. Давайте так. Мы будем бачить, например, до кінця зимы. Зупинка війни будет чи ні? До конца зимы 2025 года. Установка войны в Украине. Двоечка сейчас непонятно. Ой, тут каждая сторона будет гнуть свои. Ну-ка, это что? Свою линию будет устанавливать. Тут есть какой-то интересный момент чего-то такого. Ну, я не вижу, не вижу, если дальше. Тут первая карта, говорят, еще непонятно, да? Туда-сюда, туда-сюда. Каждый давит. Украина на своем настаивает, Россия на своем. ну как по итогу будет до конца зимы. Ну, я не вижу этого. Вообще, дальше как-то выбора. Смотрите, то есть они готовы, Кремль готовы на все, ради того, чтобы подвесить ситуацию в их интересах. Опять же, здесь могут быть какие-то очень нехорошие действия по миру. Теракты угу. продолжаться. Угу. Ну такая. Так, дорогие мастера Кирухами, Роком. такие, напрямую, гуляй поле. Скажіть, будь ласка, яка доля міста Гуляйполя на січень чи буде окупація? Бо багато ж говорять, що на Запорізькому напрямку ворог піде вперед. Або планує піде. Гуляйполе буде окупація? Гуляй Показує, ні. На сьогоднішній момент. Ну, тут. Однозначно, нет. ну, тяжело им все это, видите, большие потери нет. Ну, смотрите, тут э, э, только не дай бог, остановка да. войны. Вот нельзя сейчас остановить войну подвесить, потому что я же говорю, что тогда? тогда будем смотреть в другой ситуации, но это для всех плохо. Но я имею в виду Украину и другие страны, потому что он, еще раз, Кремль нацелен на то чтобы присоединять, присоединять, захватывать. Mm -hmm. В каждом раскладе это звучит, в каждом. И это касается не только Украины, да, там продвигаться. Это именно территории присоединения государств любым путем. Хитрым, обманным путем, путем смены власти и прочее. Mm -hmm. Ну, вы здесь этого хотите, вы это понимаете. Давайте так, Чи будет дальше переворот в Украине в 2025 году? ворот в Украине не будет. Вот, это огромное желание поняли, огромное mm -hmm. желание Кремля. Это конечно, я заверю, нашей... Это просто судьба. Это для них как бы судьбоносная. Но я не вижу и им это сделать. А живым... да? Да, они прикладывать все силы будут. Поэтому, смотрите, вот когда там смотришь, опять же, Одесска, да. Одесса, Николаев, Запорожье, Днепр, суммы раскачать ситуацию. Поняли? Угу. Вот таким образом. Они не то, что с Киева, а вот даже регионально раскачать ситуацию. Ну, смотрите, ну, раз то так багато разной информации, там появляется, они качают хорошо. Но это по сухому заложку. В россиян вдастся по регионах раскачать ситуацию? Россиянам удастся по регионам в Украине скачать. Где-то да. Сильно юг будут качать. Uh -huh. Юг будут прямо сильно. Где-то может. Видите, и тогда таким путем, что я говорю, чтобы открыть ну, путь себе. Потому что таким путем, чисто военным, на сегодняшний день это тяжело. А ну давайте это в Одессе, сейчас там пишут, люди скидают, что памятник сняли с Висоцкого в Одессе. Давайте так, какой и какая ситуация будет в Одессе, например, ну, в ближайший месяц? Может это в Одессе будут раскачивать ситуацию? Одессу постоянно показывают. Одессу показывают с первых дней полномасштабного вторжения раскачать ситуацию внутри, потому что там есть достаточное количество... Да. Российской. Желающих сделать да. это. М -м Одесса, что ждать Одессе? Ну видите, вот то, что я вам показываю, и они еще каким-то образом туда прибывают в масках, видите, для раскачивания ситуации. Борьба. Проплачено. Причем жестко раскачать ситуацию. Есть несколько вариантов. Так договорено все это по итогу. Удастся эту ситуацию раскачать. я не вижу этого. Но опасность велика. Я не вижу. Mm -hmm. Но это да, видите, что потом. Да. Mm -hmm. Я не показываю здесь карты украинских вооруженных сил, uh -huh. то есть тут тоже ну, есть момент практик, того, да. чтобы -то противодействие этому. Просто тогда Одесса, ну, правильно пишут, это как бы заход в Приднестровье, да, заход yeah. в Молдову. А с, Молд... а с Приднестровья за Россию где для Одессы, или нет? Одесса, они на такой народ, они постоянно, они молодцы. Одесситы, они очень сплоченные. Несмотря на достаточное количество любителей русского мира, вы почитайте их комментарии. Они... Ага. Не, ну, есть разные люди, поняла. Лена. Я поверьте, что есть різ разные... Ну, тому треба берегти державу, треба берегти... Ну, это очень важное место, великое, красивое. Да, опасность Одесской области Опасность Одесской области из Приднестровья. Опять же, они там могут делать вид, что они там, да? Что-то они там делают, что какая-то а на самом деле это иллюзия, нет. Там еще в Приднестровье должны быть интересные события. Uh -huh. Ну, зараз там газу не буде в Молдові. Давайте подивись, ситуація газу, електроенергія Молдова, Молдова Придністров'я. Прям ну, дуже цікаво. Чи що в них буде ситуація з газом в Молдові в Придністрові в найближчий час? Придністров'я з буде з газом. Я не знаю, можна туди якимсь акольним путем провести газ? Нет. Ну, там ідея з Балканського півострова, з Туреччини може йти газ. Може, так? Да? Підуть туди. Може Поки, буде. Тупік. Поки тупік. Поки тупик, але яким-то віть акольним путем його можна туди. А що Україна досягне взагалі оцим, що припинить постачання газу з Росії по нашій трубі? Што... Ну, это, это не Украина, это больше для России. Ага. Не, а що, я розумію, але що Україна досягне? Це ж якийсь же козирь? Що в результаті ми за це отримаємо? От що ми... В переговорному процесі якийсь козирь мощний. Угу. Ну, гроші, да? Це гроші. Ну, гроші, да? Видите, вони, вони п'ятерка Пентаклі. Тобто, це для них, вони і так, а так і ще хуже. А, а оцей, оцей вибух на, на, на газонавтопроводі «Дружба»? Що в Брянській області був, там де вони йдуть на Білорусь. Там вже був вибух. Давайте так, чи буде працювати, чи буде працювати в тій в цій самій потужності, що раніше, нафтопровод дружба? на Білорусь да. Ну, я думаю, ні, там башня опять падає. Ну, короче, що там буде? Е-е, пане Лена, у тому році про Балаклавську бухту біля Севастополя вам випадала небезпечна ситуація. А зараз в січні 25-го року, що там буде в, в біля Севастополя, Севастополь, ці бухти, їхні там, Хоча ні мені, мені здається, що там вже нічого немає. Бухти Севастополя. Ой, це не для порт да. дело ну понятно что там опасность воздуха идет им остается но дело в том что они сами провели какую-то работу они провели уже какую-то работу ага. Вони ждуть чогось, ждут. росіяни, да? угу. так? Давайте... у уходу все одно у них є, несмотря на ну, те, що да. будуть виходити. Добрий день, я вас дуже прошу подивитися на військовополонених обміни. Чи будуть в січні місяці проходити обміни військовополоненими? Должны быть, да. Должны быть. Они же, видите, они затягивают. Это же вот как я ждала. Потому что карты показывали как раз перед Новым да. годом. Думала, да что ж такое. Потом сами в комментариях сбрасывают подписчики, что вот произошло. Ну Да, как бы они цепочкой должны идти. Видите, да. тут... Они заінтересовані, тому що це, видимо, якийсь взаєморозділ фінансовий, то що їм дуже треба. Питання хоч Валентина Давидова питає: подивіться, будь ласка, наших олігархів, якщо це не питання табу. Просто давайте подивимося в загальному: а, в 25-му році, це як яким буде цей рік для тих олігархів, які ну, впливових в Україні? Ну, найвнайвпливовіших. 2025, для то Тут в силы, Ну, видите, они хотят э, всеми силами, чтобы они как раньше, да? Mm -hmm. Как 30 лет. Да, да, да. Как И 30 что? лет э, запустить его. Ну нет, тут э, идут смены. Mm -hmm. Понятно, что пока вот эта карта говорит, это медленные смены. <coughs> Потом будут ускорения какие-то, да, ускорения и тут э, разоблачение этой деятельности. Э, ну, какие-то неожиданные сюрпризы их будут ждать. Я не удивлюсь, если кому-то десятка мечей будут даже. О, матери, Вот один уже задеть. Ну, десятка мечей, да. Ну, во-первых, смотрите, здесь э, э, кто-то из них явно и не один причастен к тому, чтобы раскачать ситуацию, если они не все вместе, чтобы оставить да. все как есть. То есть. А, ну, не То -то наберут... Это, наверное, такой год, ну-ка, я правильно поняла, это такой последний год для них. Последний год такой для них, для Олега. Да, как, какой-то год, вот, и дальше какие-то, видите, неожиданные события для них. Уже не будут работать такие взаимоотношения. Я так понимаю, особенно после выборов что-то будет. После выборов для них вообще гоплык. Почему они сейчас и стараются к выборам, да, чтобы да. протолкнуть кого-то своего? Протолкнуть? Ну да, своего под маркой, Буду, да, yeah? под yeah. маркой опять. Ну, как yeah, всегда, все 30, yeah. как все 30 лет. Ну да, то есть, ну, я, я и не сомневаюсь, что поштовхнуть. Будь ласка, подивите загрозу для Миколаева. Опасно для Миколаева. Опасность для Миколаева. для Миколаева. Десятка. Очень внимательно. Десятка мечей падает. Центр, что ли? Башня падает. Опасность идет, серьезная. Угу. Из, ну, смотрите, какие карты идут. Ну, из хорошего здесь двойка, все-таки здесь ПВО. Да. К сожалению. К сожалению, Николаев, предельное внимание. Предельное. Нехорошие карты. Да. Угу. Окей, друзья, басінькие Одессу просить. Ми, ми подивились про Одесу про загрози о цих бунтів різних Одеса. А, а по обстрілах. Одессу Одесси. Дроны. Тут опять же ну, агрессивно настроено. Да, кстати, что Николай, что Одесса, и вообще давайте так: э, все, что связано с церквями, монастырями, проверить негайно. Негайно опасность там есть. Так, ну, вы смотрите, быстро, в скором времени, дьявол. То есть опасность идет. Угу. Вот такая. Днепро. На наиболее сейчас, до 6 числа, до 7-го. Можешь... Цели есть у них. Цели есть. Медицинские учреждения, либо же административные учреждения. Ага. Производство. Ага. Все, что связано с водой, центр города, тоже очень аккуратно. К сожалению, тут опасность идет. Работа ПВО. Опять же, желание, но тут опять все время дневно. Ну, тут больше как бы диверсионная деятельность. Чтобы кричать потом. Кричать, что это Украина сделала от религиозной какой-то там момент э... будивля минора ну скорее да другой религии может быть она ну что-то другой религии идет опасность террористической деятельности поняли что потом обвинить украину что наш Хорошо. все время не это показывает то показывает то не показывает я думаю что вы не это знаете как вы нажимаете берегти потому что это такая ситуация вы разумеете да mm -hmm. Ой, господи. До речі, Подоляк каже, що жодного переговорного процесу про закінчення війни не може бути, тому що Росія не, Росію не змусили заплатити достатньо високу ціну за цю війну. Питаю карт: чи заплатить Росія високу ціну за цю війну? Росія заплатить ціну за цю війну в заплатить... Ну они заплатят, россияне сами заплатят высокую цену за счет поклонения кремлевскому дьяволу. Да. Ну то есть вот для россиян самих идет опасность от этого их же. Да. От их же власти. Тех ситуаций, которые будут складываться угу. для России, это угу. достаточно. Я опять говорю, что это достаточно длительный путь. Для тех россиян, которым длительно придется прозреть Господи, болезни, перемещения, передвижения, теракты, переселения. Ну багато. А дивите постанет питание: будет в 25-м році в России державный переворот. Вони сейчас там б'ються не на жизнь, а на смерть. Да, я, я уявляю, чин... що вони хочуть собі виторгувати кожен найкращий на влас найлавший. <пас> там два короля мечей б'ються. А мені а мені навіть, ну, бачите, про це ж навіть ніхто не говорить. Це якби в Україні вже таке було, Господи, вже, знаєте, вже ефір би зробили про це ми давно. Хто б, де, <пас> як, чим пахне. А в Росії все Так, все... де ж переворот в Росії? Ну, 2025 переворот ми говоримо. Как, он, оно все идет, да, он это будет. Ну как это? Ну, э, тот же дьявол придет. Ну, под маской, да. Под маской чего-то хорошего. Но угу. на самом деле, это как она. бы тот же дьявол, только ну, может быть, получше чуть-чуть. Ну. Получше, надеюсь. Вот так, вот так дорогие любая. А давайте так, Оце измена влады в России. Закинчить войну в Украине, или нет? Смена власти в России. Закончили. Потому что же говорят, что чтобы пришла та Влада, чтобы все поменялось. Смена власти в России. Закончить войну. Ну, по идее, да. Борьбу показывают. По идее, да. Это тот момент, когда... Ну, действительно, когда, видите, когда можно вести переговоры, как-то... Україна ага. карта Росії Топ, з другою властю. Ну то есть это реальная фигура, приходит, а не вот с ней поймешь что. Ну. Э, то есть да, это хороший шанс закончить войну в Украине. О'кей. О'кей, дорогие басенки, руха ми се дали. Поняла. за прекрасний ефір. Вам прекрасно вам Нового року. Щоб він був мирним, гармонійним. Нарешті прийшов спокій, якийсь найде спокій у кожну в кожну дім. Чтобы было тихо, все наилучшее. До встречи. Ну, Для всех нас такое. Для всех Всем нас, для всех нас. Да, да, Все, обнимаю вас до встречи. Пока.